Никаких тостов. Я не скажу завтра. Понятно? Никаких тостов. За это. Перестань дурака валять. Он так шутит. Не ест, но пьет. Есть здесь хлеб или что? Давайте поговорим о свадьбе. Свадебное путешествие когда? Мы хотели... Оли, ты же знаешь, как я отношусь к свадьбам. Для меня брак – это нечто архаико-деспотическое, от чего надо давно отказаться. А любовь – это такая комфортная еда для слабых и зависимых. Да, она тебя согревает, успокаивает, но в конечном итоге делает тебя слабым, зависимым и толстым. Да, не самый лучший тост. Значит, я толстая? Нет. Нет, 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 а милая, что ты? Он просто шутит, успокойся. Посмотри на меня, ты успокойся. Ты бы в следующий раз поосторожнее выбирал слова, парень. Возможно, ради пола я был бы и рад поверить во всю эту чушь. А вдруг? Мы же верим на Пасху в кролика Бани. В защиту мира и стриптизерш золотым сердцем. Нам очень верить хочется, но я вижу мир, каков он есть. А любовь... Любовь – это миф. Отлично. Я боялась, ты произнесешь длинную циничную речь. В точку, детка.